Всем добрый день. И вот наконец-таки наступила долгожданная пятница. И мы выбрались все-таки на рыбалку. Едем на рыбалочку. Едем на Волгу. Место выбрали так, можно сказать, случайно. Говорили нам, что вроде как бы там ловится. В всех краях рыбка есть. Но поедем. На карте выбрали точку, где есть более-менее подъездик. Вот, так что сейчас будем искать место. Как что вообще со стояночкой повезет, нет. Время у нас сейчас 5:30. Сейчас я еду за другом, за Анатолием. И все, мчим на Волгу осваивать новые места. Блин, конечно, пальцем в небо это было, в карту вернее, на местности. Это было сказано вообще круто. Блин, исколесили мы, не знаю, долго мы, короче, колесили. Искали местечко подходящее. И вот мы все-таки нашли его, ура! Мы приехали на берег. Берег вообще везде был обрывистый. И тут такое бац, тарарам. Такое очень хорошее место. Просто лучше не придумаешь. Вот. Блин, вообще все должно срастись. Просто настроение зашкаливает, потому что мы все-таки его нашли, это место. Вот газ. Обалденно. Все, будем раскладывать. Замешал кашки без комбикорма сегодня. Пока не размачивал комбикорм, только приехали. Кашки замешал. Кормушечку забил. Так, сейчас первый заброс и разбирать вещички. Так-то, блин, вообще место шик-блеск. Так, просили рассказать еще про шатер. Вот такой летний вариант. Он как бы особо ни от мушкары не спасет. Вот фирма Атом или Атоми. Вот. Москитная сетка присутствует, но снизу ничего нету, никакого пола, то есть будет и мушкара туда попадать, и все. Но так, в принципе, как летняя кухня, он нормально разбирается в одного быстро. Вот, и вообще вот удобно, буду сегодня готовить, кушать в нем, и лишние вещи из машины тоже в него можно будет все убрать. Мало ли там дождик или еще что в машине. Может быть, пару часиков покемарить ночью. Вот такой вот. Такая чудо-полевая кухонка. Небольшая, удобная. Вот, темнеет. Мы, грубо говоря, только разложились. Посмотрим, что будет тут под вечер у нас. Поставил я фидерочек на чухоньку. Мало ли проклюнется. У товарища на доночку не клюет. Если начнет клевать на доночку, значит перемотаем доночку, сделаем фидер, поставим доночку. Рыбка плещется, гуляет. О, какой был хороший всплеск. Красота. Мы тут маленько приуныли, затишье на новом месте. И тут на фидерочек вот такая вот красотка клюнула. Чухонька. Время стемнело, уже 22. Так что посмотрим, что будет дальше. Вот. У товарища на доночку такой маленький подлещик. Клюнули одновременно, так что может быть что-то еще и будет.
И тишина. И рыба не клюет. Да? Ну вот ночь. Время 12. Вот такой нехилый термосочек есть. Оба. Попью чайку. И буду, наверное, прилягу часика на 3. Маленько поспать, отдохнуть. Потому что потом с утра клевать не хочется носом. Как раз рыба будет клевать. И ты будешь клевать носом. Сейчас наверх поднимался. Такой всплеск у берега был. Бабахнуло, похоже, хорошая рыбина какая-то. И Анатолий сказал, то, что, говорит, я, говорит, сейчас буду ее ловить. Сел. Пошел донки перебрасывать. Сейчас будет ловить рыбу. А с утра будет вот так вот спать. Слушайте, чаек. Что еще нужно перед сном? Горячий. Термос хоть и такой древненький, но держит отлично. Всем доброе утро. Ох, ночью холодно, но в машине, правда, что-то не замерзли, нормально. Сейчас под утро прикормку замешивал, прям руки дубеют. Ночью, конечно, вообще еще дубак холодная. Ну и что, я проснулся, перезабросился. Анатолий взял одного, ну такого, грамм 700. Ну приятно уже, все равно. Значит, он тут есть. Значит, будем пробовать его ловить. Побросал я вчера, пробросал дно. На дне ракушечник вперемешку с камушками. Вот. А глубина стандартная. Глубина маленькая и большой тек. Где-то 2 метра, 2,5 метра. И течение хорошее. Вот сейчас попробую поближе к берегу раскормить точку, чтобы далеко, ну, чтобы сильно не утягивало кормушку. Я говорю, на этом месте первый раз, поэтому неизвестно, как что еще. Так что вот, будем разлавливать местечко. Но рыбка присутствует. Вот, подлещичек один есть. Значит, будем что-то думать, искать. Вот она, тишина, красота. Рыбка плещется где-то у берега совсем. Ладно. Будем думать, как ее оттуда взять. Итак, а у нас раннее утро. Рыбка пока не клюет. Мы будем готовить пока покушать. Сделаю сегодня грудку куриную. Взяли мы грудку. Безжалостно сейчас мы ее так разрежем, потому что потом оставлю на супчик. Нам сейчас нужно только мясо. То еще рыбалка, дорога дальняя, а подкрепиться нужно. Шкурку мы снимаем. Вот так вот. Вот так вот. Грудка получится дома хорошая. Первая сварим. Выбрасывать ничего не будем. Не так жарко на улице, поэтому все будет отлично, я думаю. Так. Безжалостно готовим кушать. Здесь кусочки. Сделаем, порежем на кусочки. Так. Будет у нас картошечка. Картошечка. Как сказать-то? Картошечка, суп. Суп, картофельный суп. Или просто картошка. Очень питательно для рыбалки. Самое оно. Так. Заливаем это все водичкой.
все дело водичкой. И все ставим на газ. Так, маленечко посолим, чтобы курочка взяла все маленько сольки. Картошечку, наверное, будем еще досаливать потом. Так. Так, сразу надо добавить морковочки, потому что морковочка пока проварится, все потоньше режем. Но все равно морковочка, чтобы не была жесткой. Так, морковочки. Сразу же, потом картошечка. Все, сейчас будем чистить картошечку. Так, мы сейчас порежем картошечку. Не очень крупно, чтобы она у нас быстрее приготовилась такими квадратиками. О, немного картошечки-то будет. Так. Что-то с рыбкой затишье. Интересно, то ли место такое, то ли она не клюется. Вот ты будешь думать. Так, лучок. Лучок, я думаю, сразу мы сейчас закинем, чтобы картошечка пропиталась. Он растворится. Его будет почти незаметно. Но картошечка будет запашком лучка. Запах уже стоит. Ух, обалденно. Все кипит у нас тут. Так. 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 Я думаю, можно будет и картошечку добавить сейчас. Так, картошечку закинули, зеленушки подрезали. О, красота. Сейчас еще маленечко досолим теперь. Все. Все ингредиенты добавлены. Будем теперь только ждать и потом кушать. Так. Так, картошечка сварилась. О, получилось, обалденно вкусно. Сейчас мы будем завтракать. Отличный завтрак получится у нас. И на весь день. Так. Приятного аппетита. Более приятного аппетита, Лен. О, у Анатолия была поклевочка. Тащит, говорит, что-то есть. О, хорошо идет.
Рыбка плавится. Кукушки кукуют, но не клюет. Время 7. Будем ждать. Такое ощущение, что ее, может быть, даже не знаю, нету, что ли, какой-то проходной. У Анатолия, пока кушали, клюнул. Вот такой хорошенький тоже. Попозже все покажу. Ладно, будем наслаждаться природой. Ну вот, тишина. Продолжается. Подъехал рыбачок. Говорит, место-то не гиблое. Говорит, рыба, говорит, здесь есть и крупная. Но раз на раз, говорит, не приходится. Так что, значит, все-таки не зря мы сюда ехали. Искали дорожку к этому месту. И еще, наверное, можно будет сюда приехать попробовать половить. Но сегодня, наверное, как раз тот раз, на который не приходится. Ну, подождем, увидим. Вот еще кто-то спрашивал про цвет пенопласта. Беру еще вот такой пенопласт вот в таких вот баночках. Вот этот ванилька. А нет, это клубничка. Тоже нормальный такой. Пахнет клубникой офигенно. Вот. Тоже вот этот цвет рабочий, как будто у меня работает это. Такая клубничка. А по рыбке пока тишина. Непонятно, была поклевочка. Он ее место тронул. Старость. Пузатый тоже, да? Ну, я не знаю. Пузатый. Вот такой вот дружочек попался только что. Значит, рыбка здесь есть. Посмотрим, что будет дальше. Такое сейчас было оживление небольшое. Что-то вроде поклевывало. Сейчас что-то притихло. Нашли мы рыбку на дальней точке. Но очень далекий заброс. И на клубничку. С запахом клубники. Сладенький дипик. Вот. Что-то я зацепился за камень, оборвал 0,4 леску. Хорошо, у кормушки оборвалась заводном, там где заводное колечко было. Так что лесочка осталась вся целая. Так что вот. Удочки заряжены. Так что подождем, посмотрим, что будет дальше. Вот такие вот красавцы. Так-то, в принципе, вообще офигенная рыбка. Не маленькие такие, чухонька попалась очень. Такая даже ничего. А вот у Толяна уловчик. У него вообще такие бамбушечки. Хорошая есть рыбка, хорошая на мелячок выходит.
Прям такие красавчики. Ну, вот что-то не хватает. И клевать она не хочет больше. Все равно все супер вообще. Итак, все. Что могу сказать? Выезжайте на природу почаще. Это просто супер. С вами был Гарик. Всем пока. До новых встреч, друзья.